Сейчас мы находимся в зоне КПП десятки. Контроль паспортов. Это въезд в зону 30-километровая зона Чернобыля. У нас 5-минутная пауза. Старший сказал, что мы имеем 2-3 минуты. Хочу сказать, что здесь около десятка различных представителей, представительств телеканалов, тележурналов и газет в том числе канал 1 плюс 1 разные козырные новые журналы вот, и наша небольшая группа французов ну что, тема у всех одна чернобыль его состояние программа 20 катастрофа 22 первый проект поехали. Вот она Чернобыльская зона. Село Залесье, которое уже за 20 лет заросло полностью. Мы видим хатинки, дома, в котором жили люди, жители этого села. Теперь это

beauty of woods uh, non non the beauty of ah, nature no. i would say oh, yeah, oh, okay. Okay. Call call no 16 uh, oh, yeah, no, no, no we should go in a... okay. <laughs> en français par je comprends il va parler uh, Sergei, il va parler en russe <laughs> uh, Вот такое вот. нас уже зовут. Вот что оставили дети. Оставили жители всего Залесье, ожидая, что когда-то вернутся. Но уже вирус лес во дворах. А зона все-таки отчуждения до сих пор существует.